Поздравляю всех зрителей с праздниками наступающими. И вуаля, мой камин, который мы делали 3 года с переездом в дом. И, наконец-то, мы его практически доделали. Каждый год под Новый год у нас такая традиция доделывать камин и зону около камина. Поэтому полки деревянные сделаны около камина, само оформление камина деревянное сделано, галочка поставлена, камин куплен, остался только камин.